Ну, касательно спорей, касательно терактов, типа, как бы ничего пока не, не меняется, потому что как раз после того, что мы тогда обсуждали про теракты, там же какую-то словили девочку, 20-летнюю в Киеве, которая хотела теракт совершить. Поэтому это, это первое подтверждение, точнее, это второе подтверждение. Первое подтверждение было, когда минировали эпицентр в Браворах. То есть я понимаю, что они просто действуют по, по плану. Ну, по сути, так. Да? Нам этот план силы показывают, они просто по пунктам вот так вот действуют. По сценарію по этапу. То есть касательно терактера, ничего не меняется, все остается так, как и было. То, Я, типа, то ризики так, все так. ж таки будуть, і ці терактори, теракты все ж таки намагатимуться вони втілити в життя. Ну да, да. Какие-то новости будут снова с Запорожской области касательно атомной станции. Вот тут Луна падает с магом. Смерть, девятка мечей. То есть, опять будет какая-то ситуация, связанная с атомной станцией. Опять чем-то запугивать начнут. То есть, это еще не та ситуация, которая нам падала на весну, да. Что, может быть, там что-то так такое критическое, но какие-то новости уже будут про атомную станцию. То есть начнутся запугивание снова. Потом, я думаю, в феврале он снова орешником махать будет своим. Мы это уже проговаривали. Это Днепропетровская область должна быть. То есть, Киев, Киевская и Днепропетровская, вот туда показывала. Потом пятерка мечей, шестерка мечей. Э, то есть я думаю, что тут про какие-то походы. Пятерка мечей чаще про, про кордоне территории, то есть это может быть, и так далее. Это какие-то походы. Посмотрим, сейчас. Ну, это ДРГшники, мне кажется. Ну, короче, знаешь как, не ДРГшники. Я думаю, что тут десятка кубков с пятерка мечей. Мне кажется, что... Будут новости просто про то, что они скапливают войска. Это Сумская mm -hmm. или Черниговская область, и паника начнется снова, что вот, типа, как-то вот войска скапливаются, что? Что это? И что еще может быть? Смотри, пятерка мечей и десятка кубков. Все-таки десятка кубков, я, это карта семьи, и десятка кубков падает не на россияне, да, она больше всегда падает на нас, на украинцев. То есть либо в первом варианте... Э это просто, я спросила, что Россия планирует по поводу Украины, да, не, не Украина по а поводу России, но мы же можем это и их глазами идти своими глазами, правильно? К чему я веду? Десятка кубков, это может быть либо скопление просто, огромное количество народа, вот, да, типа новости, на сумщине скопления войска россияне, все думают, все, они пойдут, сто процентов. Второй вариант, я к нему больше склоняюсь. Десятка кубков, это карта семьи, десятка кубков все падает у меня на Украину, то есть, типа, это наш народ я понимаю, что могут быть какие-то движения по Курской области. То есть снова начаться по Курской... Пятерка мечей, Курская область, прокордонная территория, вот как раз. То есть какие-то движения снова пойдут там. Или продвигаться мы будем, или что-то типа того, потому что карта колесницы, колесницы вот падает. Причем это будет неожиданно. Верховная жрица, то есть какая-то прям, ну как-то вот тайна. То есть мы не будем об этом знать, а потом бац, и мы уже возле станции стоим и станцию оккупируем. Ну, типа образно говоря, да? Вот так вот. То есть это февраль, все. Ну, я Февраль, начало марта. Ну, какие-то должны быть сюрпризы у них в Крыму. У России. Я даже не хочу в этом даже копаться. Касательно обстрела в России. Сегодня там что-то горело, да, у них? кто то попали так, еще? Так, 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 так. Ну, дали, уже влучание так. Угу. Так, ну что здесь может быть сейчас? Ну да, это, смотри, это какие-то военные объекты. Десятка мечей, десятка пентаклей, рафант. Военная база, военные объекты, важно, разрушение. То есть мы их, им нормально. Это юг. Да, вот тут кубка впадает. Сейчас. Нормально разрушим. Я думаю, что будут какие-то новости, я спрашиваю, что за город опять тут падает море, там, где есть, что сразу у меня в голову Мариуполь идет. Не слышали про Мариуполь давно уже. Я думаю, что услышим. Okay. То есть будет какой-то обстрел, карта дьявола, какого-то стратегического объекта нами в Мариуполе, посмотришь. Ну, февраль, март, давай так. Потому что ты знаешь, что не люблю временные рамки эти ставить. Оно растя... Ну, короче, да, четко, вот я думаю, что Мариуполь, потому что первое, что пришло мне по яснознанию. Территория морская. Я спрашиваю, типа, это чья территория? Показывают карту императрицы, это карта нашей земли. То есть оккупированная территория какая-то с морем. Будет разрушение чего-то. Куда-то прилетит сильно очень. Вот. Соответственно, что еще? Фортуна, колесо фортуны, да. Они же там строили железную дорогу. Помнится да. мне. Может быть, вполне вот она, колесо фортуны. Мы когда-то предсказывали про железную дрову, я помню, она там оттянулась, все. Не знаю, были попытки или нет, там как бы не все в новостях показывают. Но я думаю, что вот она может быть. Там Мариуполь. День влюбленных, вот карта влюбленных падает. Могут обстрелы быть на 14 февраля, если все падает здесь. Також, а, також лютий місяць це той місяць, який суттєво вплинув на кожного українця. Місяць, в якому буде річниця вже на жаль, третя після повномасштабної війни. А, що ворог готує до цієї дати? Яка дата? Якої число? Ранняя четверте. давай, 24 Не буде рано, Це дуже рано, що то ка що третє число, тільки сьогодні. Так. Это очень рано такое ну, еще до пока. того часа, да, будем вот ну, да. идти на том. За неделю где-то, да. И то, такие и даты, минус, мы... такие угу. даты лучше смотреть вообще за день, вот за день прям, ну потому что они меняют постоянно планы свои. Uh -huh. Не, нам показывают какие-то роковые события, да, но все равно, они же знают, что все смотрят, они же тоже видят, что прогнозы как бы выходят у нас. Uh -huh. Они же понимают, что, допустим, uh -huh. выходит прогноз, типа все это смотрит СБУ и какие-то там решения принимает и действия Може тако бути, мені зіля тягуватися будемо, зі будемо та будемо здивитися за декілька днів, бо важливо подивитися хоча б декілька днів до і після. Бо розуміємо, що за не неделю. часто 24-го, да можуть там 22-го, 23-го вже розпочати. Свої дії добре, тоді це пізніше подивимось. Зараз ем, стало відомо про те, що е, Трамп власне заявив про те, що веде дуже серйозні обговорення з РФ про війну в Україні. Що це за обговорення? Про які умови йде зараз, взагалі мова, і взагалі ну, на якому зараз етапі їх спілкування, Я коли вийшла з прогнозом типа на своєму каналі, це було недавно, ніділю назад. Говорю, что по картам падает, Трамп должен Путина будет, ну, типа, не уговаривать, будет разговор про то, что Путин, типа, сделал жест доброй воли, они так называют это, и отступил, типа, с Херсонской территории, я так понимаю. Ну, там Юг показывала просто, я, я делаю ставки на Херсонскую, потому что уже была такая ситуация когда ты помнишь? Угу. Вот, Запорожскую они не смогут отдать, потому что там станция. Вот, по событийке, то, что мне показывали силы, Запорожская пока... Там по-другому. Ну, ты же понимаешь, там еще вопросы с станции на весну. Так, это да. тоже будет пересматривать нужно. Вот. Для них это манипуляция большая, поэтому они вряд ли ее потеряют. Касательно Херсонской области, ну э, показывали, что Трамп будет с Путиным переговариваться насчет этого. Мы не загадывали, какая это будет дата, но показывала типа ближайшее время. То есть там событийка, если событий если по картам событийка уже падает, значит, скорее всего, в ближайшее время приближенное. Вот. Потом, короче, Трамп с Путиным там телефонный разговор проводил какой-то, никто не понимал, какая причина, какая тема. Типа я тоже открыла, там тоже мне выпало что-то за юг. Я говорю, а, походу это было то, то, о чем мы разговаривали. Скорее всего, Трамп с Путиным говорю, говорил про то, чтобы они типа жест доброй воли этот сделали свой и отошли ну, с Херсонской области. Карты подтвердили это, что игральное, что таро. Поэтому я думаю, что все-таки это вот один из первых пунктов, о чем они разговаривают сейчас. Я прям я знаю, я чувствую. Причем вот они еще разговаривают Трамп с Путиным. Ну, карта вот Шельника только что вот так вот вылетела. Это оккупированная территория. То есть я снова говорю об этом, повторяю. Ну, касательно санкций, смотри, что там какие-то разговоры есть. Касательно санкций, касательно оружия. Э Пока разговоры пустые. То есть по карте Шута все, о чем они переговариваются, разговаривают, все это пустое. То есть пока ничего здесь такого нет конкретного. Но первая, так, у территория, территории, да, отшельник нам выпал перед этим. Потом санкции. Опять-таки, смотри, касательно юга. Вот есть, снова солнце падает. И рыцарь Пентакли. То есть я все равно считаю, что будет какой-то разговор. Вот повторюсь прям десятый раз. Он будет а, с ним разговаривать про то, чтобы вернуть домой Херсонскую область. Это будет точно а обстрела, готова типа. на Россия піти? Пока пустые разговоры, карта шута падает, я же тебе говорю. Ну да, вот касательно. Опять, видишь, наступление по югу еще. Видишь, здесь колесница, тут кубка вот падает. То есть пока все касается юга. Все вокруг юга вот так вот крутится. Но пока все это пустое. То есть это пока бессмысленно смотреть. Карта шута это, ну, Зараз активно з кабінету США такі заяви чуємо про те, що Україні і Росії доведеться йти на поступки, і що вже нібито Зеленський починає підготовлювати цю почву і казати про те, що дійсно нам доведеться піти. Я готовий вже на це, і мова йде саме за територіальні поступки. Чи дійсно на сьогоднішній день вже готові тимчасово? Поступитися якимось каким-то территориям для того, чтобы остановить військові. Зеленский открыто это сказал, прям есть интервью его. А не тут сейчас больше заява от людей з кабинета США, которые, нібито кажуть, що что в разговоре Зеленский уже говорить. Я так, это что не на это идти. Я типа это как желтая пресса работает, типа я в принципе не верю в их заявы. Но все пока Зеленский сам не выйдет и не скажет, типа в это не поверю. Это первое, а второе. Я думаю, что если будет такая речь даже от него, я думаю, это будет касаться Донецкой, Луганской области. Вот я уверена в этом. Смотри, Донецкую, Луганскую область нам будет очень тяжело вернуть. Мы не сможем ее сейчас вернуть. Это знают все. То, о чем я кричала, бегала с самого начала войны. То есть никто ее... Ну, то есть это бесполезно и бессмысленно. Вот поэтому, если какие-то условия будут, это будет касаться Донецкой, Луганской области. Но просто, чтобы вы все понимали, что мы вернемся за этой территории все равно. Как бы ни было. Чтобы Зеленский не сказал с какой-то стороны я понимаю, включая свой мозг, что это правильно так сделать. То есть нам действительно, видишь, везде падает карта юга. То есть карты уже не показывают даже Донецкую область Луганской. Ну, то есть почему? Потому что ты же понимаешь, что территорию вернуть как бы это одно. Во-первых, у них там действительно, ну, все на мази. Давай по-честному, да? У нас там много да. хуже дела, чем у них. Это, ну, это, это с самого начала войны надо было. Просто я не понимаю, почему все говорили о том, что все хорошо. Зачем? Если можно было сказать, как есть, что практикам вам минус огромный, кстати. Те, кто говорил, что замечательно будет. Вот, вот минус огромный вам. Не нужно врать. Нужно честно говорить, как есть. Э, вот, я о чем говорю? О том, что карты уже даже не показывают за территорию, потому что первая проблема ну, территорию вернуть окей. Вторая проблема люди, которые там костями, мозгами уже просто промытые, прошитые под Путина. Ты ничего с ними не сделаешь есть, сколько там будет терактов, сколько там всего может происходить. То есть нам пока что вот сейчас, вот честно, вот пока лучше оставить все вот так вот как есть там. Единственная проблема, вот единственная проблема, которая и вот единственное то, что плохо, то, что там погибло столько людей. Так. Понимаешь? Но чтобы больше не погибло столько людей там, нужно временно немножечко затормозить там. Мы ее заберем все равно, это будет позже. Но это будет не сейчас. Ну вот хоть у Срис не будет этого сейчас, понимаешь? Не будет этого сейчас. Нам сейчас нужно сделать ставки на юг. То есть я, в принципе, сколько карты смотрела и до Нового года, и после Нового года, и сейчас. Одно и то же. Видишь, даже Трамп с Путиным разговаривает карта солнца про юг. Всем сейчас интересен юг. То есть вероятность деоккупировать юг есть, начиная с Херсонской области. Пока Крым мы в расчет не берем сейчас. Там ще тоже много що происходить, проїзходять на копатися просто в этом копалось. Якось обов'язково подивимось, але зараз е, теж питання, яке стосуються допомоги США. Дуже багато зараз таких е, ризиків, того, що Рос е, США відмінить взагалі нам допомогу і таким чином матиме суттєвий вплив і може шантажувати нас іти на певні поступки. Я думаю, тут дело, ну, с допомога, смотри, э, я думаю, что будет временно, во-первых, отмена допомоги, да, это первое, второе, но пока показывая, да, пятерка Пентакли пока падает, то есть пока типа такое, Ну, он бы тормозил там на сколько дней, на, на сколько. Ну, він там на 90, але всі казали про те, що Україну це не стосується, Україні допомога буде, все ж набирати. Я думаю, все одно там тишком нишком якось воно буде йти. Просто це все зробить спеціально для того, щоб Росія как бы, не знала про Як раніше ходили з рупором, розказували, скільки прийшло того, скільки пришло того, що точки показали, через що це шло. Так тоже в через що йде, куди, через комунисто, то ж саме, як з изначально. кричали, трубили просто во все дудки. только можно, что контрнаступление, мы победим, выиграем, все. И в конечном итоге, вот то запомните, если у вас есть какие-то планы, никогда не нужно заранее не говорить кому-то. Сделали сначала, потом похвастались с успехом. Потому что как только ты начинаешь говорить, хочешь, не хочешь, тебя сглазят. Все равно, вот все равно будет все по-другому, блин. Какой бы человек сильный бы не был. Это работает вот так. У всех причем. Поэтому никогда не хвастайтесь заранее. Я, я, думаю, сейчас мы поумнели, помудрели. Это правда, я же прям чувствую. Мы очень мало говорим про наступление, про контрнаступление. То есть у нас дозирована да, информация дает. Это очень правильно. Так и должно было изначально быть. Вот. Поэтому я считаю, что все это временно, во-первых. Во-вторых, все-таки помощь идет. Да, она, пускай она будет не такое количество, как мы рассчитываем, да, снова. Но она будет все равно идти. Вот. Но я думаю, что Трамп то есть, как мы, мы об этом говорили еще, когда он был на посту президента. Он должен выполнить какую-то тему, связанную с землей. Это касается касательно, касательно оккупированных территорий. Еще раз говорю, то есть Трамп нам не. То есть каждый человек приходит, да, во время войны для чего-то. Сырский там для одного, мы тоже обсуждали когда-то, там, какие-то наступления. Наступление. Курская область началась, да. Трамп пришел для чего-то второго. То есть, нам нужно всегда под одно и то же. Карта императрицы, Земля. Он решит какой-то вопрос, связанный с землей. То що там хто ж старіше? То-то, то-то. Тобто кожен приходить для чого-то. Вот і все. Також знову починає з'являтися інформація про те, що США вимагає виборів президента України. Чи дійсно це так, і чи будуть вони цьогоріч. Ну, я не вірю, що вони прям вимагають чого-то. а будуть чого вибори цьогоріч. Я поки теж не віжу що вибори будуть. Поки не візу. На сьогоднішній день, якщо все ж відбудуться вибори, Зеленський планує вдруге балотуватися, тут не показують просто виборів, вділ в том Ні. Ну, я не знаю, просто яким же нужно бути дурачком. От каким надо дураком, чтобы. войну баллотироваться на пост президента. Я уже не знаю, кто там как бы это хочет сделать, но Зеленский попал вообще не в то время, как бы не в то место, знаешь, как говорится. Сомневаюсь, а... что выбор будет, не будет выбора. Mm -hmm. Парламентские, ну какие-то, может, там парламент, да, Верховная Рада, что мы это не смотрим. Мы смотрим касательно президентских, пока не вижу. Посмотрим, как меняться будет. Люди, які зараз максимально наближені до президента, чи бачиш ти суттєві зміни саме цих людей, перестановки у владі України? Прямо, которые близько, близько, типа Єрмака, наприклад, да? так? Ні. Зокрема, його Нет. теж. Ні. Ніт. Ні, Сирский, Сирский остається зараз. Ну, Буданов, э, смотри, Буданов, если он захочет уходить, я думаю, что он по собственному желанию уйдет. Но я не вижу пока тоже изменений особо никаких здесь. По а Будану тоже остается он. Буданов разбирается до да, ситуации до сих пор, кстати. Когда женут отравили, восьмерка кубков, десятка мечей, видишь? Питання щодо зрадників, які знаходяться в українському уряді, ми чимало про це говорили, але сьогодні воно є на порядку денному, є певні суттєві кроки щодо вирішення цього питання, чи все ж таки воно поки не на часі? Я думаю, що все це буде постійно вспливати. Вони є завжди і везде зрадники, Тому це все постійно дуже буде. Чи буде повернення блекаутів в найближчій перспективі в Україні? Тут падать, видишь? Ноль. Смотря где, опять-таки. В Києві нормально у нас. Где-то там, не знаю, Харьковская область, там все, часто. Ну, вообще, карта шута падає. типа... Ну, я так понимаю, что для Києва падає, потому що я з Києва все-таки. То карти, в принципі, понимают, о чем я спрашиваю. Не для, за то, чтобы максимально мені комфортно было. Если посмотреть, допустим, Харьковскую область сейчас, я думаю, що там упали, да. Тобто для прифронтових територій, думаю, да. які угу. близько знаходяться до кордону. Да. А, так, а давай тоді в загальному ми дивилися лютий місяць щодо обстрілів. Він буде все ж таки менше обстрілів буде, ніж Нет. скажімо, у січні. Ні, я коли відкривала повний розклад, типу, на, на год, годовой, я такою дітям, в принципі, не люблю, але я так редко роблю, я очень коротенький зробила його. Я, сиділа детально, типа, я не успіла детально зробити, я короткий діла. Короче, там выпала как раз-таки на февраль карта башни. То есть я так понял, что февраль с обстрелами будет активно.